у нас что, Гусь? Арт-санузел. От чего же он арт? Нужно было вместить ванну, Так. полочки для шампуней, аж до потолка, встроенный карниз для шторки. Угу. А вот тут у нас стена, это вент-шахта от застройщика. Поэтому Гусь выкрутил умывальник интересной формы с круглой раковиной. Арт-объект из зеркал со светильником. Откидной и выдвижной шкафчик. Хранение туалетной бумаги. Водяной полотенцесушитель. Сантехниша. Унитаз. Все вместил.